Окей. Я рад, мне всегда приятно быть в Туве, на родину. Родина королюдей. Я в Красноярске, я всегда знаю, что это тувинцы, они кара. Я знаю, да, кара. Praise God, hallelujah. Я надеюсь, что вы рады тоже меня видеть, да? Все равно вас выбора нету. Oh my goodness. Я приехал там со всей своей миссионерской командой. Аминь. В Библии написано, я буду служить. Гедеон сказал, да? Я и весь дом мой мы будем служить Господу. Вот поэтому я их взял, чтобы они чуть-чуть почувствовали, что такое миссионерский поездка. Папа, мы когда же приедем? Когда же? Они сидели в автобусе. Почувствуй то, что папа чувствует. Я помню первый раз принц, когда он приехал. Я ему взял в автобус. Я говорю, ну, это здесь близко. Это здесь рядом. Мы ненадолго. Он мы скоро приедем. Ну, осталось немножко. Зато не было о чем рассказать там в Англии. Окей, praise God. У нас было прекрасное собрание. В библейской школе мы говорили о вере. Всегда приятно. Мы говорили о вере в библейской школе и вчера. Praise God. Я надеюсь, что вы были благословены в библейской школе, да? Окей. Вы что-то получили? Praise God. Окей, и вчера тоже у нас было прекрасное собрание просто. Мне понравилось, я не знаю, как ты, но мне понравилось свое послание. Окей, сегодня я хочу говорить о некоторых вещах, чтобы мы вернулись. Это простые вещи, это то, что вы знаете, но часто бывает, что чем дальше мы живем, чем дальше мы, допустим, двигаемся вперед, мы забываем о простых вещах. Вот, а нам надо возвращаться в эти простые вещи, которые на самом деле сильны. Даже бы не сказать, да, простые вещи. Многие сегодня ищут какие-то глубокие откровения. Вот. Как перемещаться от одного места к другому. Как войти на небеса и опускаться с долларами и так далее. Чтобы получить доллар, тебе не надо войти на небеса. Вы знаете об этом, да? Доллар, они здесь находятся, здесь на земле. Поэтому туда, тебе туда не надо. Вот. Но люди сегодня ищут такие вещи. А когда я на самом деле читаю Библию, я заметил, что Иисус, Он говорит простые вещи, которые меняли жизнь людей. Вы это не заметили? Любите друг друга. Жены, подчиняйте вашим мужьям во всем. Разве это трудно подчинять мужу во всем? Это очень просто же. Все очень просто. Мне нравится. Все очень просто. Окей, good. Почему бывает, что в нашей жизни мы видим мало чудеса? Да, мы видим мало чудеса. Я слышал, люди говорят, а почему нет силы в церкви? Почему нет чудеса в церкви? Иногда даже некоторые обвиняют пастора. Если нет чудеса, это пастор виноват. Потому что это пастор, который творит чудеса. Ну, некоторые, почему люди приходят в церковь, их жизнь не меняется. Один год за другой. Им кажется, что там церковь, только ходим в церковь. Если жизнь не меняется. Они думают, что пастор должен менять их жизнь. Пастор не изменит твою жизнь. Алло? Я защищаю пастора. Я все-таки живу у него пастора. Но почему так бывает? Почему? Кто помнит? Вы помните, когда вы покаялись? Когда я покаялся, я столько чудеса видел. Я не ходил в библейскую школу. Я еще в церковь много проповедений слышал. Но столько вещей я видел. Ангел видел.
Вы видели ангела когда-нибудь? О, я не один. И ангелы, такие сверхъестественные вещи. А почему бывает, что год за год они становятся меньше или редко? Вы знаете почему? Потому что мы забыли эти простые вещи, которые были начало. Поэтому тема проповедь сегодня. Не пренебрегайте Словом Божьим. Это правильно? Это по-русски? Окей, если это не по-русски, напишите по-русски. Вот. Не пренебрегайте Словом Божьим. Давайте открываем Евангелие от Иоанна, 1 глава. Евангелие от Иоанна, 1 глава, самый первый стих. У меня какой-то супер современный перевод. В некоторых стих он реально прямо объясняет, прямо дает хорошие смыслы. А некоторые не очень. Но мне нравится этот перевод. Вот. В начале было Слово. И Слово было у Бога, и Слово было Бог. Что было в начале? Что было в начале твоей христианской жизни? Скажи, что было в начале? Слово. Без слова ты не родился бы свыше. Вы знаете об этом, да? Я говорю, что без слова ты не родился бы свыше. В начале твоей жизни было слово. Что было в начале жизни Адама? Слово. Бог сказал, давайте мы будем создавать человека по нашему образу. Это было слово. Что было в начале создания мира? Это было слово. Да будет свет, и свет стал. Слово было в начале. Другим словом, слово должно быть в начале всего, что мы делаем. Служение должно начинаться со словом. Мы должны начинать наш день с чем? Со словом, не с Инстаграмом. Алло, не с контактом. Некоторые, как только они просыпают, они начинают искать телефон. А, не так ли? Ну это же так, да? Сразу читаем сообщение, а потом там, после сообщения, если ничего нету, начинаете там, кто чем живет, ТикТок, кто как танцует, кто как кушает. Нет, вначале не было соцсетей. Вы со мной или нет? Вначале было что? Слово. Yes. Слово должно быть основанием все, что мы сделаем, дорогие друзья. В Библии написано, что те, которые строят, если Бог не строит, это напрасно не строит. А чем Бог строит в нашей жизни? Со словом. Вы со мной или нет? Если Иисус сказал, что если твоя жизнь, она не строена на Слово Божие, ты строишь на песке. Это не я сказал, это Иисус сказал. Поэтому в Библии написано, в начале было Слово. Слово было в начале всего. В другом смысле, о том, что все, что вы видите, дерево, животные, вся природа, даже все земные шары, звезды, все это лежит на каком основании? Основании Слова. Алло? А как мы хотим по-другому жить? Мы начинаем наш день без слова. Мы начинаем бизнес без слова. Мы начинаем нашу семейную жизнь без слова. А потом мы ожидаем, что какие-то сверхъестественные вещи будут. Они не будут. Они не будут. В Библии написано, в начале было слово. Другим словом, это о чем это говорит? Это о том, что ты должен поставить слово на первое место твоей жизни, дорогой мой. Человек, который пренебрегает словом, пренебрегает Бога. Вы знаете об этом, да? Потому что слово было у Бога, и слово был Бог. Если я пренебрегаю слово, я пренебрегаю Бога. Если человек пренебрегает то, что я говорю, значит, он меня не уважает. Алло? Да. Именно таким образом мы показываем наше почтение к Богу. Наше отношение к Слову. Это то, что было начало нашей жизни. Это то, что мы так хотели читать и хотели знать. Мы переписывали, читали христианские книги, читали Библию.
А сегодня, чем мы занимаемся сегодня? Некоторые давно забыли, как выглядит Библия. Некоторые открывают только в воскресенье. Я даже буду говорить сейчас о христианской книге. Вообще верующие сегодня уже не читают. Алло? А потом мы удивлены, что почему наша жизнь не происходит изменения, не происходит чудеса, не происходит. Если ты неправильно начинаешь твою жизнь, неправильно начинаешь твой день, неправильно начинаешь какие-то вещи. Вначале было Слово. Слово должно заниматься первым местом в нашей жизни, дорогие друзья. Вы со мной или нет? Нет, я не ругаю. Oh my goodness. Посмотрите, у меня всегда вопрос, какое оправдание мы будем иметь перед Богом? Какое оправдание? Вы знаете, что первые верующие, они не имели Библии, они не читали Библию. Вы знаете об этом, да? Павел не читал Библию. Петр не читали Библию. Какие они были верующие, они не читали Библию. Потому что Библии не было. Это у нас с вами сегодня. Мы имеем Библию. Какая благодать! Алло? Ну, правда, у нас такая супер благодать просто. У тебя Дух Святой есть. У тебя Библия есть, Слово Божие. Не только Ветхий Завет. У них там был еще Ветхий Завет. А у нас и Ветхий, и Новый. И ты еще творишь такое чудо, не читать Библию. Мы вчера что мы говорили? Бог тот же. Вчера, сегодня и когда? И во веки. Другим словом, если в начале было слово вчера, и сегодня слово должно быть начало. Он не изменился. Вы со мной или нет? Yes, он не изменился. В Библии написано, в начале было слово. Мы должны каждый день постоянно пребывать в Слово. Постоянно. Пребывание в Слово. Это простые вещи, которые верующие сегодня забывают. А потом они удивлены, а почему моя жизнь такая? Почему наша... Когда ты сталкиваешься с какими-то вопросами, которые ты не можешь найти ответ, ты куда идешь? Иди в Слово. Ты не можешь отделить Бога от своего Слова. Вы со мной или нет? Никак. Если ты говоришь о Боге, ты говоришь о Слове. А если ты говоришь о Слове, ты можешь говорить о Боге. Поэтому ты не можешь, поэтому в Библии написано, начало было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Тот, кто был Слово, был с Богом с самого начала. Вот. Все было сотворено им. Ничто не сотворено без него. И жизнь была в нем. И эта жизнь была светом для людей. Вау! Послушайте. Бог ничего не создает за предел слова. Чтобы Бог творит чудеса здесь на земле, чтобы Бог творит чудеса в твоей жизни, вы знаете, чем Он использует? Он использует слово. Слово – это сила творения. Если хочешь ходить в чудеса, если хочешь творить чудеса с Иисусом, возьми слово. Алло? Yes. Как люди придут к покаянию? Давайте читаем послание к римлянам. Я вам кое-что покажу там. Чтобы вы поняли, почему люди не каются. Послание к римлянам, 10 глава. Мы читаем какой стих? По-моему, давайте я читаю с 14. Но как же смогут они, с 14 стиха. Послание к римлянам, 10 глава, с 14 стиха. Но как же смогут они довериться Господу, если не признавали Его? И как смогут они уверовать в Него, если не слышали о Нем? Как смогут они услышать о Нем,
если им никто не проповедует о нем. Вы понимаете, да? Если не будет слова, если мы не будем проповедовать слово, как они будут уверовать? Другим словом, сила для того, чтобы люди уверовали, лежит в чем? В Слово Божие. По-другому не бывает. И дальше текст говорит вот кое-что. Посмотрите. Где мы остановили? Как же люди будут проповедовать, если не будут посланы на проповеди? Как сказано в Писании, прекрасные стопы, приносящие благую весть. Но не все иудеи признали эту благую весть. Исаия сказал: Господи, кто поверил поученным нашим? Значит, вера приходит к людям, если они слышат благую весть. Другим словом, вера приходит от слышания Слова Божия. А почему у нас мало веры? Почему у людей так не хватает веры? Они молятся: Господь, дай мне вера. Вера не приходит. Они постятся: Господь, дай мне вера. Вера не приходит. Вы знаете почему? Потому что вера не приходит через молитву. Вера не приходит через поста. Пости сколько хочешь, это не даст тебе вера. Вера приходит через слышание Слова Божия. Вы со мной или нет? Хотите иметь больше веры, больше слова, больше веры, больше слова, больше веры. Мало слова, мало веры. Алло? Слушай меня. Чтобы иметь веру, не надо, в этом не надо прилагать особые усилия. Потому что слово имеет силу производить веру в наше сердце. Сам Слово Божие имеет силу, в нем есть жизнь. Сила производить веру в нашем сердце. Поэтому все, что Бог требует от тебя, это что? Это чтобы ты пребывал в Слово. Слушать. И сам Слово начинает работать. Сначала бывает, мы начинаем сопротивляться, а потом в какой-то момент, чем дальше мы слушаем, мышление начинает менять, и вера поднимается в наше сердце. И чудо происходит. Вы со мной или нет? Я тебе говорю, если ты хочешь видеть чудеса в твоей жизни, возьми слово. Я помню в 96 году, когда я покаялся, я рассказал эту историю здесь. Я до этого не читал Библию. Ну как? Я имею в виду, что сначала до конца. Мама нас прочитала Библию по вечерам дома. Но я читаю с мои пресвитерианские мышления. И я вижу в Библии, вот что написано. Чудеса и знамения, которые будут сопровождать уверовавших. Вау! По имени мое они будут изгонять бесов. Они будут возлагать руки на больные. Это написано в Библии. Я решил попробовать, если это работает. Я пошел в больницу. Начали искать больные. Так получилось, что у меня там лежала сестра, которая была больна. У нее был тяжелый рот. И глаза стали. Эти штуки, как называется? Зарчат там. Они пошли там наверх, а другой туда, и все было белое здесь. Она не видела. И лежала там инвалид. А я же читал, что чудеса и знамения будут меня сопровождать. Это написано в слово. Я просто решил попробовать. Если это работает, тогда я буду поверить. Ну, чуть-чуть как Фома. Но я все-таки попробовал. Я возлагал руки на мою сестру, двоюродную. Я помолился за нее. Я не был ни пастор. Я не был ни библейский ученый. Я Библию вообще еще не читал до конца. Я только начинал читать. Мне это зацепило. Я помолился. Вы знаете, что произошло? Ничего не произошло. Я думал, что это будет как у Иисуса так. А я смотрю, ничего не происходит. И все смотрят на меня как-то ненормальные. Я взял свою Библию, потихонечку ушел.
Следующий день я прихожу посмотреть, что если что-нибудь произошло все-таки. Она меня встречает в дверь. И другие девушки там спросят, а почему ты за нас вчера не молился? Они меня объясняют тогда, что вообще я еще был там в территории больницы. Она стала нормальной, начала ходить. Потому что слово работает. Это не потому, что у меня был какой-то супер помазание исцеления. Я просто пытался делать то, что слово мне говорит. Я уверовал, послушайте меня, в Библии написано, вот чудеса и знамения, которые будут продолжать кому? Уверовавший. Да, правильно, кого или кому? Сам выбирайте, какой падеж. Уверовавший. Послушайте, чудеса и знамения сопровождают. Верующие сегодня молятся, Господь, мы хотим чудеса. А почему чудеса не происходят? Потому что они приходят через молитву. Чудеса происходят, когда мы берем слово и верим в слово. Если ты будешь верить в слово и делать то, что слово говорит, чудеса и знамения тебе сопровождают. Не слово сопровождает чудеса, это чудеса, которые сопровождают слово. Сначала слово, а потом уже чудеса приходят. Потому что вера, она приходит через слово. Вы со мной или нет? Вы как-то не убеждены, я так стараюсь. Но я вам правду говорю. Слово действует. В Библии написано, что Господь бодрствует. Он бодрствует. Чтобы Его слово исполнилось. Он бодрствует. Ему нужно, чтобы Его слово действовало. Он бодрствует. Когда Бог начал создать мир, что Он сделал? Он просто говорит, да будет, да будет, да будет. А мы сегодня ищем что-то другое. Какое-то супер помазание. Мы путешествуем по всему миру-то. Мысли, что там какой-то помазанник приехал. Надо туда идти получить это помазание. Получить его помазание. И принеси сюда, да? Люди едут в Африку. Когда тебе Жошуа еще был живой. Тебе Жошуа, получить его помазание. Там, к Бенихину, получить помазание Бенихину. Ты его получил? И что стало дальше? А почему ты не стал как Бенихин? Или как тебе Жошуа? Вы знаете почему? Потому что такого нет в Библии. Есть только одно помазание. Помазание Иисуса Христа. А у тебя это помазание есть. Алло? Перестань бегать за служителя. В одном месте, одна сестра, я стою, она трогала мои волосы. Я думаю, что она заинтересована, что у меня кудрявые волосы. Узнать, как они там на руках. Отказывается, что она пытается получить помазание, которое на меня. Я сказал, если все будет меня трогать, я скоро стану, как пастор Тор. Наверное, пастор Тор, люди трогали его. Вы понимаете, куда мы доводим людей? Вы понимаете, да? Люди берут вещи из Ветхого Завета и пытаются приносить это сюда. Не человек дает тебе помазание, поверьте мне. Это Бог дает помазание. Это Бог призывает. Человек не дает тебе ни призвания, ни дары и ни помазания. Человек может возлагать на тебя руку, чтобы ты был крещен из Святого Духа. Мы видим такая практика в Библии. Я иду получить помазание исцеления у кого-то, помазание изгонения бесов у кого-то, помазание еще пророческое у кого-то. Где вы видите такие вещи? Чтобы Елисей получил помазание у Илия, он не бегал за Илия. Нет. Вы знаете почему? Он работал. А Бог уже сказал Илия, иди помазать это. Елисей как пророк. В то время, действительно, как помазал, взял масло и наливал у тебя на голову, чтобы тебе посвятить к служению. Елисей вообще об этом не знал. Почему? Потому что это Бог его избрал. Поэтому он говорит, иди помазать.
On об этом, они искали там не нужно помазание у Илия. Это когда уже Илия пришел, начал торговать. Я знаю, что некоторые проповедники, я буду их не нравиться. Но это истина. Это истина. Потому что я встречаю, много людей разочарованы за это. Бог нам дал историю чудеса. История чудеса – это Его Слово. Потому что Слово – это Иисус. Алло? Он говорит, возьми мое Слово. И чудеса будут сопровождать тебя. Он и сказал, если вы получите помазание у кого-то, вот чудеса знамения будут сопровождать. Если вы получите помазание у кого-то, вы будете говорить на ином языке. Если вы получите помазание у кого-то, вы будете, не знаю, пророчествовать. Чего люди взяли это? Поставили человек на первое место, а не Иисус. Люди сегодня, они ищут Иисус. Они ищут пастора. Ищут служителя. Отношения с Богом не хотят строить. Но бегают за пророчество. Бегают за непонятно за что еще. Алло. Я тоже был таким. Но я так уже не сделаю. Я вам советую так не делать. Потому что это не работает. Я вам говорю. Сначала было Слово. Слово было у Бога. Сейчас. Мне нравится. Как обожаю. Я обожаю Иисус. Иисус делает все попроще. Дорогие друзья, пребывайте Слово, я вас умоляю. Изучайте Слово. Мы поговорим об этих вещах попозже. Пребывайте Слово. Если вы видите какие-то вещи, люди делают какие-то, идите в Писание. О чем об этом говорит Писание? Не просто иди как толпа. Но вам это понятно. Бараны. Потому что мы в Туве, да? Я имею в виду, что здесь занимайся животноводством. Не надо просто идти как толпа. Сам разберись в Библии. Я даже церковь всегда говорю те, которые меня слушают. Если ты чем-то не согласен со мной, давай поговорим. Я могу ошибаться, правда же? Да? Давайте поговорим. Открываем Писание и пообщаемся. Сегодня люди берут свой собственный опыт и принимают это за истину. Истина это Иисус. Истина это Слово Божие. Опыт, у нас различные опыты здесь. Вы знаете об этом? Опыты разные. Но я не могу основывать мою жизнь на твой опыт. Или даже на мой прошлый опыт. Потому что вера не приходит от опыта. Вера приходит от слышания Слова Божьего. Если есть какие-то хорошие вещи, которые ты можешь сам себе сделать. Если ты любишь самого себя, это вкладывать Слово Божье в твою жизнь. Аминь. Это питаться Слова Божьего. Это пребывать Слова Божьего. Потому что вера приходит от слышания. Слышание Слова Божьего. Был такой хороший муж Божий. Такой сильный, помазанный. Пока он не начали говорить неправильные вещи. Его звали Уильям Бреннан. Однажды он задавал Богу вопрос. Почему у меня люди в церкви не исцеляются от рака? И ангел подошел к нему и сказал. Потому что, когда ты начинаешь молиться за больных, ты сразу начинаешь молиться. Сначала дай их слово. Потому что, когда они будут слушать слово, их вера поднимется для принятия исцеления. И тогда, когда ты помолишь, они будут исцеляться. И он начал это практиковать, и много людей исцелялись. Послушай меня. Подождите. Есть одно местописание. Сейчас, я где-то написал. Я же написал это. Где я написал? О, Кристиан. Так. В Библии написано. Он дал им слово. И что это слово сделал? Это слово исцелил их.
Да, это какой-то псалом. Я его написал. Отказываюсь, что я другое писал. Ну ладно. В Библии написано, он дал им слово, и слово исцелил их. Это про Авраама говорит. Когда Авраам был бесплоден, что? Кто-то пришел возлагать руки на Авраама. Кто-то пришел изгонять до бесплодия. Нет. Бог просто им дал слово. И в Библии написано, это слово исцелил их. Дальше, и это освободил их. Потому что есть слово, есть сила исцеления в слове. Есть сила исцеления в слове. Слово – это лекарство для нашего тела. Хочет быть здоровым человеком во смысле Слова Божьего. Человек, который пренебрегает словом, он пренебрегает свою жизнь. Послушай, Иисус сказал таким словам. Человек не будет... Есть две вещи, если ты хочешь жить, жизнь здесь на земле. Две вещи. Это пищу, хлеб, мясо, шашлык. И это Слово Божие. Если ты будешь питаться только Слово Божие, не кушать шашлыки, умрешь. Точно. А если ты будешь кушать только шашлыки, не кушать питаться Словом Божьим, тоже умрешь. Может быть, не физически смерть, а духовно, но умрешь. Человек не может жить только на всякие слова, которые от уста Господа. Но у нас пузо больше растет, чем наш дух. Потому что мы больше его кормим. Oh my goodness. Сейчас. Я много чего написал. Но я хочу сегодня короткий проповедь. Короткий. Я уже не проповедую долго, как пастор. Поэтому... Сейчас. Одно место Писания. Я вам кое-что покажу в Библии. Сейчас. Это Ветхий Завет, по-моему. Ветхий Завет. Идем к книге притчи. Сейчас. Ага. Вот он. Притчи. 3 глава. Что там написано? Сын мой, не забудь мои, это притчи, 3 глава 1 стих. Не забудь мои поучения. О, come on. Да, пошло. Не забудь мои поучения. Помни все, что я советую делать. Вещи, которые я тебя учу, принесут тебе долгую, счастливую жизнь. Притчи 1 глава. 3 глава с 1 стиха до 2. Другим словом, если ты хочешь жить долго и счастливой жизнью, что тебе нужно? Слово Божие. Слушай Слово Божие. Оклоняй как правильно? Твои ухо или как? Лучше твои уши оба. Если ты хочешь жить долго и счастливой жизнью, вы понимаете, почему много верующих, они ходят в церковь такие несчастные? Вы не заметили это? А я вижу, потому что я стою впереди, я все вижу здесь. Отсюда все видно. Они такие несчастные. Сам просто помни, когда ты получил откровение, какое у тебя впечатление? Ты учишь просто летать. У тебя просто счастье. Вау! Откровение такое мощное. Вау! У тебя радость. У тебя жизнь. Ты не хочешь жить долго? Начинай нарушить Слово Божие. Долго не проживешь. Я тебе говорю. Если ты можешь так жить и долго, но не счастливо. А только какой? Печальный всю жизнь. Хочешь жить долго и счастливо. Есть две вещи, которые надо сделать. Первое. Это Слово Божие. Второе. Почитай отца и мать. Написано в Библии? Написано. А если ты также хочешь жить долго? Ну, нет, есть еще третье. Жизнь и смерть на власть чего? А что? Не просто язык, как орган, который мы пробуем там, вкусно, невкусно. Это то, что исходит от наших уста. Слово. Опять и слово. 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 Слово.
Дорогие друзья, там все написано. Он говорит, Иисус Навина. Ты хочешь быть успешный военачальник. Иисус Навина, 8 глава, 1 стих, по-моему. Или 1 глава, 8 стих, наоборот. Он говорит, пусть этот книга закон не отходит от твоих уста. День и ночь. Во-первых, размышляй. И во-вторых, для чего? Зачем ты размышляешь? Чтобы исполнять. Тогда ты будешь успешным. Он не только Иисус Навина говорит. Там Псалом 1. Блаженный муж, который не сидит на собрании нечестивых. Человек может сидеть на собрании нечестивых в соцсетях. Да. Блаженный муж, который не сидит на собрании нечестивых. Но день и ночь Словом Божьим размышляет. Тогда он будет дерево, посаженное, где течет поток вода. Он будет всегда иметь зеленый лист. Всегда радость, всегда жизнь, всегда переполнен энергией. Вы со мной или нет? Yes! Другой формы успеха нету. Алло? Бизнес-семинар не нужен. Вот здесь. Он говорит, день и ночью размышляй. Не только читать. Проблема много веришь о том, что мы читаем, чтобы поставить галочку. Я читал 3 глава сегодня. Галочка. Я закончил Библию в этом году. Галочка. А вопрос стоит, сколько эта Библия в твою жизнь? Вы со мной или нет? Сколько Библии в твою жизнь? Сколько слова в твою жизнь? У некоторых из вас, у вас библиотека дома. Куча книг, они уже полные. Почему? Потому что вы их не трогаете. Они там просто украшают ваш дом. У меня есть христианские книги. А когда были недостаточно книги здесь в России, мне рассказал, что люди передавали книги один за другой и даже переписывались. А сегодня они настолько доступны. В любом виде. Come on. Я хочу, чтобы мы меняли наше отношение к Словам Божьим. Я хочу, чтобы мы вернулись в эти вещи. Слово Божье – это светильник. Наши ноги. Человек, который, в Библии написано, как молодой человек будет осветить свой путь. Это когда он будет пребывать в Слово Божье. Потому что Слово Божье – это светильник на мои пути, на мои ноги. Это Слово Божье, которое дает мне принимать верные решения. Когда мне надо принимать какое-то решение. Почему так верующие многие запутаны? Потому что они ищут совет у людей где-то. Они не идут к Слову Божьему. Один тебе так сказал, другой тебе так сказал, а третий тебе так сказал. А что об этом говорит Слово Божье? О чем об этом говорит Бог? Многие это сегодня не волнует. Многие волнуют. Что пастор сказал? Что кто-то сказал? Кто какой-то провинец сказал? Я могу брать маленький пример. Коронавирус. Это же и тема сегодняшний день, да? Но это не наша тема. Один так сказал, другой так сказал, третий так сказал, и люди так запутаны. А никто не спросит, Господь, о чем ты говоришь? Хотя коронавирус написано в Библии. Вы не нашли? В смысле? Иисус же сказал, что в последнее время вы услышите о голоде, вы услышите о болезни. Но это еще не конец. Это начало. А люди спорят о вещи, которые вообще не надо спорить. Алло? Он говорит, вы услышите. Будут еще другие болезни. Будут еще другие пандемии. Будет еще. Я не пророчный. Это написано в Библии. Я только повторяю то, что написано в Библии. Но в Библии написано, это еще не конец. Это только начало, конец. Это знак времени. Чтобы мы просыпались от сна. Чтобы мы вернулись. То, что было начало. Слово Божие. Они слушают всякие там. Ученые сам запутались.
Один говорит там, другой говорит так, третий говорит так. Они сами уж не знают, где начало, где конец, где середина. Разве Иисус не сказал, когда эти вещи придут, вы храните покой. Вы должны просто понять, что это знак времени, всего лишь знак времени. А люди сегодня объясняют, корона, не корона. Это такая же болезнь, как все болезни. Это одна из болезней, которую Иисус взял на кресте. Вы со мной или нет? Они чем-то хуже, чем все болезни. Такая же эта болезнь, Иисус ее победил на кресте. Потому что люди себе ведут, как будто Иисус победил все остальные болезни, кроме коронавируса. Алло? Вы меня еще любите? Oh my goodness. I love Jesus. I love Jesus. Вау! Слушай меня, мой... Иисус, давайте, сейчас я вам кое-что прочитаю в Библии. Ладно. Лучше я буду читать, чем рассказать. А то вы подумаете, что крестьян вас африканские сказки рассказывает. Вот. Господь сказал... Это... О, Господи. Это книга Бытия. 12. 12. 12. Один-два, вот он. Один-два, не 19, а 12. Пожалуйста, передумайте другое слово для крестьян. Окей, вот. Господь сказал Аврааму с 1 стиха: покинь свою страну и свой народ, покинь семью своего и отца и отправляйся в страну, которую я укажу тебе. Я произведу от тебя великий народ, благословлю тебя и возвеличу. И люди будут благословить тебя, благословлять друга твоим именем. Послушай, Бог, другим словам, Бог говорит Аврааму: если будешь послушать моем слове, я тебя подниму, ты будешь великим. Послушание Слова Божьего, исполнение Слова Божьего делает тебя великим человеком. Вы меня слышите, да? Я тебе говорю. Хочешь, чтобы Бог тебя поднял, начинай подчиняться Слову Божьему. Потому что гордый человек, он не будет слушать Слово Божье, а гордый Бог противится. Один молодой человек стал очень великий в Африке. Он не услышал от Господа: вот, Бен Сонидаоса, я призвал тебя быть великим проповедник. Через тебя много людей будут воскрешаться. Он даже не получил пророческие слова. Вы знаете что? А наш пастор проповедует в церкви: мы можем воскрешать мертвых, мы можем исцелить больных. Иисус сказал: мертвые, воскрешайте, больные, исцеляйте. Пастор только... Мы же все умеем проповедовать, правда же? Но не все пасторы умеют еще исполнять то, что они говорят. Он подошел к пастору: пастор, а ты сам воскрешал мертвых? Пастор говорит: нет. Но Иисус сказал, что мы можем. Он сказал: я попробую. Что он сделал? Он решил исполнять то, что пастор сказал в воскресенье. Он был не пророк, он был не апостол, он был не пастор, а обычный молодой человек, прихожан. Он взял велосипед. Начали искать, где труп. Одна деревня, африканский за другой. У вас есть мертвый, здесь нет? Я ищу труп. И пришел в одну деревню. Там лежал молодой человек. По-моему, мальчик, 10 лет. Люди плачут. Что случилось? Мальчик умер. Успокойтесь, я уже здесь.
Он начал молиться. Естественно, на него как-то странно. Он молится, ничего не происходит. Пастор Жим мне сказал, что я могу воскрешать мертвых. А почему он не воскрешается? Он пошел в Библию, достал Новый Завет и открыл, читал там, как это происходило в Библии. В Библии написано, Иисус выгнал все плачущие там. Он так, все, уходите из комнаты, кроме родителей. Он молится, ничего не происходит. А Иисус позвал девушка по имени, как зовут мальчик? Они сказали. И он сказал, мальчик, встань во имя Иисуса. И мальчик проснулся. Чья помазание воскрешения мертвых он получил? У кого он получил помазание воскрешения мертвых? Потому что такой помазания нету. Есть только один помазание Святого Духа. Вы со мной или нет? Все, что он делает, он хотел просто проверить, если это так. Он просто послушал Слово Божие. А потом он не остановился на это. Пошел искать второй, третий. И он очень много людей при жизни воскресил. А вы знаете что? Он стал мега-проповедник. Его начали приглашать по всему миру. И у Бенихина в Америке. И туда, и сюда. О нем стало слышно. Он просто сидел в церковь обычный прихожан. Слово Божие поставит тебя на высоте. Те, которые исполняют Слово Божие, они поднимутся. И те, которые не исполняют Слово Божие, они будут смотреть на них там. Да, мы вас знаем, вы религиозные люди. Слушай, есть вещи, которые Бог... Посмотрите. Перед словом, мы все равны. У пастора нет другая Библия. И у тебя другая Библия. У нас один и то же слово. Спаситель один, Иисус. Вера одна в Иисуса Христа. Дух один, Дух Святой. У нас все одинаковые меры веры, когда мы приходим в Иисуса. А в чем разница? Некоторые исполняют Слово Божие, а другие нет. Вот в чем разница между верующими. Вы со мной или нет? Вот вся разница. Один дяденька в Африке, он сказал, подростки, которые начинают увлекаться в Слово Божие, он становится старик от мудрости. Он становится мудрым. Когда ты начинаешь вникать в Слово, Иисус ранние годы, 12, он начал вникать в Слово. Увлекайте ваши дети. Я не говорю, заставляйте. Я говорю, увлекайте ваши дети в Слово, чтобы они питали Слово. У меня дети, они часто спорят о самом школе. Кто-то сказал, что один человек обезьян, Николь поднялась. Человек не обезьяна. Из-за этого у него постоянно проблема. Она любит спорить. Вот там, постоянно. Наши дети, они должны питаться Словом. Сегодня разные моды. Сегодня стали моды быть лесбияне и гомосексуалисты. Это стали моды сегодня. Это же безумство. Он просто такой. Нет, он не такой. Бог не создал его такой. Дорогие друзья, я хочу, чтобы мы вернулись именно в эти вещи. А как нам? Слово – это не только читать. Читать – это хорошо. Но Библия нам больше говорит о размышлять. Что такое размышлять? Это когда я изучаю, я использую свою умственную способность, размышляю, копаю, сравниваю, чтобы применить это в моей личной жизни. Как это местописание относится ко мне? В какой сфере моей жизни я должен применить это? Это называется размышление. И второй момент нашего отношения к слову, это что? Не только размышлять, не только слушать. Это что? Это исполнять, практиковать. Поэтому тут это не для чувства, это для практика. Слушать – это хорошо.
Но еще надо применить это в жизни. Вы со мной? Тогда чудо происходит. Чудеса начинают происходить. Когда ты применяешь Слово Божие в твою жизнь. Я помню, когда я помню этот день. Я покаялся, я только пришел к Богу. Постоянно паса там. Обличал похоть, блуда, гордость. Это. Но, Господи, столько красивых девушки. Как мне избавиться от похоти? Господи, я не буду смотреть. Она же я решил разобраться с этим. О чем Библия говорит о похоти? Зависть. Я помню этот день, я лежал на кровати. Я размышлял. И я почувствовал, сначала Бог начал меня открывать. Я не читал книги о проклятии, я не ходил. Просто какие-то мысли пришли. Я смотрел на мои деды там, мои дяди и все мои окружения, какие образ жизни они живут. Я понял, что это не просто похоть, за это стоит какой-то дух. Именно время, когда я размышлял, я почувствовал, как будто что-то от меня ушел. За меня не возлагали руки. Меня не приказали демону уйти. Именно когда я размышлял, я прямо лежал на кровать, писал, искал, сравнивал. И что-то ушло от меня. Есть сила в Слове Божьем. Я был тяжелый болен в Москве. Врачи не знают, что со мной сделать и что со мной происходит. Но я умирал. Однажды, когда Иисус сказал, Он пришел меня в комнате. Он сказал, я вам дал власть на змеи и на скорпион. Я пошел в Библию. Начали размышлять. Начали изучать слово исцеления. Вера, исцеление. Я размышлял на том месте Писания, где молодой человек, который у него был проблем с рукой. Он говорит, я хочу быть, по-моему, да, или прикаженный. Он говорит, я хочу быть здоровый. Нет, Иисус, он говорит, если ты хочешь исцели меня. Иисус сказал, если я хочу, чтобы ты был здоров. И откровение приходит. Иисус хочет, чтобы я был здоров. Хотя я это знал. Но тут это было откровение. Я сказал, спасибо тебе, Иисус. Вы знаете, что произошло? Я видел моими глазами, как будто что-то, это было похоже на вода. Она ушла так из Библии. И вошел здесь. И все места, где я был болен, где был болезнь, где был боль, везде она прошла через мое тело. И моментально болезнь ушла. До этого я бегал пастор за пастор, возложите руки на меня, ничего не происходило. Я вам сказал, Иисус не изменился. Его сила еще сегодня исцеляет. Его сила еще сегодня доступна. Я говорю, его сила еще сегодня доступна. Он тоже вчера, сегодня и вовеки. Женщина, которая страдала от кровотечения на протяжении много лет, она сказала, если я могу только прикасаться к Иисусу, если я могу только прикасаться к Слову Божьему, потому что Иисус это есть Слово. Если я могу прикасаться к Слову, я буду исцелена. И она прикасалась к Слову. И сила ушла от Слова и исцелила эту женщину. Так же, как этот день. Сила ушла от Слова и исцелил меня. Алло? Я всегда говорю людям, в Библии написано, кто принимает пророк во имя пророк, что он получает? Награды пророка. Кто принимает Библию как исторические книги, что получает? Награды исторические ученые. Или книги. Если ты будешь относиться к Библии, как какая-то еврейская книга, ты получишь благословение, как какая-то еврейская книга. Если ты будешь относиться к Библии, чтобы закончить ее читать весь год, ты такой же награды получишь. Но если ты относишься к Библии, как слово от Бога для меня, ты получишь другой наград.
Если зависит, какое отношение мы имеем к Писанию. Давайте возвращаемся к Писанию в нашей жизни, дорогие друзья. Давайте мы будем возвращаться к Писанию в нашей жизни. Давайте Писание вернется в наши обычаи, в нашу практику. Будем читать, когда есть настроение. Мы читаем. Не настроение. Читаем. Мы понимаем. Читаем. Не понимаем. Читаем. Размышляем. Изучаем. Копаем. Праведник по чувствам будет жить. Нет. По вере. Если я не получаю откровение, не надо бросить. Читай дальше. Читай по вере. Откровение придет потом. Иисус сказал, Царство Божие, как Он берется? Усилие. Есть много прекрасных вещей, которые в Библии написаны. Очень много прекрасных вещей. Про тебя там написано. Не просто об этом не знаешь, потому что ты не изучаешь. Потому что ты не читаешь, ты не размышляешь. Пожалуйста, возьми Слово Божье. Давайте возвращаемся к Слову Божьему. Все гаджеты. Не надо бросать. Сначала Слово, дорогие друзья. Сначала Слово. Многие говорят о любви. Что такое любовь? Идите в Писание. Чтобы вы поняли, как должен жить в настоящей любви. Многие говорят о пророчестве. Что такое пророчество? Идите в Писание. Многие говорят, не знаю, Евангелие. Что такое Евангелие? Идите в Писание. Что такое новое творение? Идите в Писание. Это же очень просто, правда же? Посмотрите, сколько времени ты тратишь каждый день на второстепенные вещи. А если бы уделил время Слову Божьему, вообще это было бы вообще очень круто. Слово Божие увеличит твое помазание. Вы со мной или нет? Я много видел в служении, много видел. В одну церковь я просто проповедовал слово вера. Бесов. Человек сидел нормальный. Мы с ним поздоровались, все было нормально. А когда слово начал выходить, бесов сам начали кричать. Не потому что я какой-то супер помазанный. Нет. Я тут ни при чем. Это Слово Божие. Потому что Слово Божие имеет силу добраться до бесов, где они прятаны. Чтобы они вышли оттуда. Я не приказал во имя Иисуса Христа. Человек просто не слушал. Внимательно слушал. И бак, демоны проснулись. И люди думают, вау, христиан такой помазанный. Вау. Я, конечно, помазанный, но не такой. Но это Иисус. Я помню другую историю. Она женщина не слушала. Она была больная рак. Просто услышала слово. И моментально она исцелилась. Слово. Не закричано. Я повторяю, христиан тут ни при чем. Я пытаюсь вам вдохновить, чтобы вы поняли, что Слово Божие, ваши уста, она имеет силу. Много людей исцелялись не из-за Иисуса. Поэтому Иисус говорит, это ваша вера вас исцелилась. Не я вас исцелил. Это ваша вера. Это Иисус. И христиан вообще не может никого исцелить. Это Иисус исцеляет. Слово Божье действует. Алло? Вы со мной или нет? Вау! Кто будет читать Слово Божие? Только пастор. Ну, пробывайте, дорогие друзья. Попробуй, возьми это как практику. Утром ты проснулся, возьми Библию в первую очередь. Алло? Попробуй. Ты проснулся утром, возьми Библию. Перед чем иди спать, возьми Библию. Если, посмотри, я тебе даю маленький совет. Если ты хочешь умножение пророческих сней по вечерам,
По вечерам размышляй Слово Божие перед сном, ты увидишь. Я вам советую. По вечерам. Не просто читай. Размышляй. Они начинают умножаться, пророческие сны активируются. Есть сила в этом. Бог – это творческая сила. Слово Божие – это творческая сила. Видите, я его не бросаю. Есть творческая сила в этом. Есть вещи, которые вам не нужны, откровения. Там откровение не нужно. Например, исцеление. Не нужно откровение. Бог хочет, чтобы ты был здоров. Чтобы возлагать руки на больные, исцеление тебе не нужно. Откровение тебе не нужно. Чтобы проповедовать, мне проповедовать или не проповедовать, за это откровение не нужно. Просто иди и делай. И ты сам увидишь. Ой, я же обещал быть коротким. Я закончу уже. Осталось 3 минуты. Вау, круто. Обожаю Иисус. Иисус, я тебя обожаю просто. Сейчас, one moment. Так, пожалуйста, дайте мне. Мы читали одно замечательное место, Новый Завет. Это как подкрепление и подтверждение, о чем я сказал. И на этом мы закончим. Деяния 14 глава. Деяния 14 глава. С 8 стиха. Я вам зачитаю. В Листре жил человек, не владевший ногами. Он был каликой еще от рождения и никогда не ходил. Вау, такое русское слово я еще не... Кали чего? Окей. Этот человек сидел. Что он сделал? Он сидит там, послушайте. Он сидел и слушал речи Павла. Вы читали, да? Он просто сидел и слышал речи Павла. Павел смотрел на него и увидев, что есть у того вера получить исцеление. Другим словам, чтобы получить исцеление, нужна вера. А как эта вера пришла? Через слушание. Другим словам, Слово Божие имеет силу производить исцеление. Посмотрите, где мы читали? Громко сказал, восстань на ноги. И калека вскочил и стал ходить. Вау! За него молился Павел? Нет. Он возложил на него руки? Нет. Он слышал Павел. И вера начала поднимать его сердце. Он слышал. В Библии написано, он пропитал, он глотал слова от Павла. И пока он там сидел, вера поднимался. Но на это не все закончит. Надо было бы еще практиковать, применить это на практике. Если вера есть, начинает действовать на эту веру. Слово, которое он услышал, Павел ему сказал, начинай практиковать сейчас. Стань! Как только он встал, что начал? Он начал ходить. Он стал здоровым. Петр, он видит Иисус ходить по воде. Он говорит, оказывается, что можешь ходить по воде, Иисус? Я тоже хочу. Что он сказал? Скажи слово, Иисус. Петр понимал силу Слова Божия. Иисус сказал, давай, Петр. И Петр отпустился в воде. Один шаг. А потом он усомнился. Но зато он попробовал. Единственный апостол, который хотел, все стоял. У Петра, ты супер помазанный. У тебя помазание ходить по воде, Петр просто. Он просто делает то, что Иисус ему сказал делать.
Он ушел по воде и начал ходить. Послушай, хочешь видеть сверхъестественную твою жизнь? Это Слово Божие. Это твоя вера, твой ответ на Слово Божие. Это Слово Божие, которое производит сверхъестественное. Человек, который живет по Слову Божьему, он живет сверхъестественной жизнью. Алло? Yes. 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 Если ты будешь ходить на Слово Божие, сверхъестественное начинает происходить у тебя в жизни. Сверхъестественно. Если ты будешь питаться Словом Божьим, много вещей просто сам по себе начинает ходить. Я помню, я разговаривал с одной женщиной. Когда я с ней разговариваю, она начинает... Я отошел, все нормально. Я прихожу, начинаю с ней разговаривать. Просто делю Слово Божие. Она начинает... Я сказал, что это такое? Она говорит, что там меня здесь сидит? Во имя Иисуса Христа. А что провоцировало слово бесов и проспаться? Это Слово Божие, которое исходило от моих уст. Не потому, что у меня было помазание изгонять демонов, а просто Слово, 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 Слово. Вы со мной или нет? Я не супермен. Это с каждого, это должен происходить с каждого из вас. Пребывайте в Слово Божие, я вас умоляю. Возьмите Слово Божие. Вы много удивительных вещей увидите. Начинайте применить Слово Божие в вашей жизни. Рискуйте на Слово Божие. Аминь. Рискуйте. Логос и рема. Что такое рема? Это откровение, это пророчество. Это слово от Господа для тебя. Логос, это точно написано в Библии. Один и то, и другой. Применяй твою жизнь, и увидишь удивительные вещи. Аминь. Давайте мы станем помолимся.